Всем привет! Сегодня у нас Yamaha TDM 850 второго поколения 2000 года. Вот этот агрегат я взял себе. Сейчас покажу. Вот такой вот агрегатик. Свою каву продал. Он взял Yamaha себе. Вот, решил произвести ревизию тормозов. Посмотреть, что да как. Почистить, вымыть суппорт. Для этого нам надо его снять. Откручиваем два болта, получается, которые держат сам у нас тормозной суппорт. Ну, а болты я уже только что сорвал. Прикручены они сильно, сразу скажу. Так, вот все сняли. Так, сейчас камеру немножко поближе подвину. Чтобы было лучше видно. Дальше отверточкой сзади отщелкиваем закрывашечку, как сказать. И вот у нас вид открывается тормозного суппорта. Ну вот видим, да, вот я хочу вот эту всю грязьку все вычистить, посмотреть, в каком состоянии у нас колодочки. Для этого взял ключик, головочку 5х5. И здесь такие направляшки проворачиваем, чтобы усики пружинок, вот они, вот пружинку достал, были наверху, чтобы нам удобно было это все достать. Так. Все. После того, как мы их два достали, вот здесь вот, который направляшечки на 5, ну немножко, как сказать, прокручиваем и вытягиваем. Оп. Одну сняли. Также снимаем вторую. Все. Снимаем сверху металлическую пластиночку. Вот она такая. Колодки выдавливаем вниз. Ну, колодочки еще такие более-менее. Еще можно на них поездить. Дальше нам надо что? Так, сейчас покажу. Вот видно, да, что вот здесь все грязно. Надо немножко, я всегда разрабатываю цилиндры. Для того, чтобы разработать, я просто беру элементарно. Так, блин, одной рукой это снимать неудобно, конечно. Сейчас. Так, я думаю, так будет видно. Взял обычную деревяшку, ставил и немножко их так раздвигаю по сторонам. Смотрю, как они не заклинившие, как ходят. Ну, цилиндрики ходят просто вообще как по маслу. Шикарненько. Здесь они у нас, получается, тормоза в каждом суппорте по 4 цилиндра. Вот, проверил их все. Все, ходят они у нас шикарно. Утопил. Ну, до максимума сколько получилось. Дальше просто элементарно взял солярочку, тряпочку, канистрочка, чтобы не капало. И все, так немножко соляркой. Только бензином не вздумайте. Ну, может, наверное, раз есть сальнички. Вот и так вот поверхностно. Так. Так. Ну так все, просто черноту эту убрать. Все, сейчас немножко оставлю, чтобы грязь у нас пропиталась. Ой, солярка в грязь пропиталась, да, и грязь у нас элементарно стерла. Все, дальше включусь. Ну вот, в общем, так примерно отмыл немножко, да, так протер. Нагар весь этот снял. Направляшечки такие тоже
протер. Вот, тоже стало нормально. Все, теперь дальше собирать. Но собирать это все в обратном порядке. Сейчас камера поближе. Так. Сейчас вот направляшечки, вот смазочка, да, для суппортов. Вот эти сами направляшечки смажу немножко. Ну, чтобы по ним колодочки лучше ходили, не залипали нигде. Ну, так, немного, образно. Так, одна готова. Ну, вторую также. Вот все, сильно тоже мазать не надо. Вот, все. Пластинку, когда ставить на место, вот это, здесь есть стрелочка, которая, так, не знаю, видно, не видно, которая указывает вверх. То есть она ставится у нас вот так. То есть мы берем, вставляем колодочки. Так. Так, вот, берем колодочки, засовываем. Так, раз. Два. Вот, колодочки поставили, теперь направляшечки. Направляшки мы попадаем в дырку колодочки. Нажимаем на пружинку и вставляем во вторую. Вот и все. Чтобы удобнее было вставлять также эту прокручивалку. Оп, все, защелкнулось. Так. Сейчас не вижу, видно, вам не видно. Должно быть видно. Вторая направляшка. Все то же самое. Вставляем, нажимаем на пружинку. Смещаем дырочки эти все. И немножечко прокручиваем. Все, встало. Дальше мы опять прокручиваем, находим дырочку для нашей стопорной пружинки. Вставляем пружинки, стопорочки. Все. Теперь все прикручиваем на место. И будем переходить к заднему суппорту. Ту сторону я уже тоже почистил. Промыл, скажем так. Так. Ну вот он. На заднем суппорте почти все то же самое, такая же история. Единственное, доставать немного неудобно. Я уже болтики тоже подсорвал, чтобы вам не ждать, как я их буду срывать, откручивать. Только здесь немножко у нас неудобненько. Особенно находится верхний болт, он закрыт банкой. Ну, выхлопом. Вот, первый у нас откручен, а второй вот он повыше. За задним суппортом надо смотреть. Я так понял, ну, почитал везде. На ТДМах болезнь. Не знаю, на этом году решена она, не решена. Но, мол,
говорят, что Супра стоит немного кривовато. Из-за этого он может, ну, подклинивать. Вот. Поэтому сейчас весь, как он, нагар, не нагар, грязь, не грязь сотру. Направляющие тоже смажу, чтобы все ходило шикарненько. Так, сейчас. Ну да. Потому как он достается, видать, он немножко подклинивший. О. Так. Ну, колодочки здесь на исходе. Уже надо будет их в скором времени менять. Ну, сейчас покажу это все. Также снимаем. У нас вот с топорой, как сказать, заглушечку. Заглушечку я снял. Так, сейчас я переставлю ее немножко. Так. Так, наверное, вам получше будет видно. Вот. Делаем все так же, как и спереди, только, ну, немножко здесь все поменено. На 5,5 проворачиваем, ищем у нас где-то колечко. Вот оно. Раз. И два. Хоп. Раз пружиночку достали. И два. Вот, пружиночки достали. Дальше наши направляшечки. Опа, пластинка наша вылетела. Так, что у нас с задними колодочками? Но они уже на исходе. Ну, то есть еще сейчас еще немножко есть. Ну, на сезон-то мне хватит доездить этого. Уже задним-то тормозом почти не пользуешься, только дублируешь. Вот. Так. Ну так-то он вроде чистенький. Возьмем опять нашу палочку. И проверим, как ходит, а не ходит. Так, ходит. Все, теперь также солярочкой промываем. Всю грязь вымываем. Ну, по возможности, сколько получится. Ну, и будем собирать обратно, смотрим. Один из цилиндриков здесь, получается, немножко туговато ходит. Я его разработаю. То есть, ставлю деревяшку между двумя цилиндрами и нажимаю задний тормоз. Оп! Он начинает зажимать деревяшку. Ну, пару раз так прокачать. Ой. Вот. И опять его деревяшечку вдавливать. Вот и все. Цилиндрик верхний ушел хорошо. Нижний тоже начал ходить. Вот, все, разрабатываю, чищу и собираю. Ну все, получается, я вот прокачал раз 5, наверное. Ну, вставлял деревяшку, нажимал задний тормоз, разводил цилиндрики. Ну, не прокачал, точнее, а разработал, скажем так. Вот, все также зачистил, ну, почистил пластиночку, направляшечки сами. Все, теперь также смазываю направляшки. Ставлю пластиночку и собираю все на место. Все. Всем пока. Всем до новых встреч. Ставьте лайки, дизлайки. Пишите комментарии. Теперь вот буду снимать по ТДМу там, когда что буду делать. Буду вести, как сказать, свой мини-блог. Все. Всем пока, до новых встреч.